Маша сидела у окна, глядя на серый мартовский вечер. Ее пальцы теребили край старого свитера, того самого, что Кирилл подарил ей 2 года назад, когда они только начали встречаться. Свитер был теплым, но теперь висел на ней, как на вешалке. Она похудела. Сильно. Зеркало в ее маленькой квартире давно покрылось пылью. Она не хотела смотреть на себя, не хотела видеть, как болезнь пожирает ее изнутри. Рак. Диагноз прозвучал полгода назад, как удар молотком. Врач в белом халате, пахнущем стерильностью, сухо сказал: 3-я стадия. Химия может дать вам год, может 2. Решайте. Маша кивнула, взяла бумажку с назначениями и вышла из кабинета. Но в аптеку не пошла. Она решила, что будет жить, сколько сможет, но не как больная, не как тень. Она хотела остаться для него той самой Машей, смешливой, легкой, с ямочками на щеках и искрами в глазах. Кирилл не знал. Она не сказала. Каждый вечер, когда он приходил к ней после работы, она встречала его с улыбкой. Готовила борщ, его любимый. Хотя запах лука теперь вызывал у нее тошноту, а руки дрожали над кастрюлей. Они сидели на продавленном диване, смотрели старые фильмы, смеялись над глупыми шутками. Он обнимал ее, а она прятала лицо у него на груди, чтобы он не заметил, как она тайком сжимает кулак, сдерживая приступ боли. «Ты чего такая худенькая стала?» — спросил он однажды, поглаживая ее по спине. «Да я на диете, Кир», — отшутилась она, ткнув его в бок. «Хочу быть как модели в журналах, а то ты на других заглядываешься». «Глупая», — засмеялся он, целуя ее в макушку. «Ты и так самая красивая. Лучше ешь нормально, а то ветер унесет». Она улыбнулась, но внутри что-то сжалось. Ветер унесет. Рано или поздно. Но не сейчас. Пока она могла притворяться, что все хорошо. В ванной, за закрытой дверью, она глотала дешевые обезболивающие. Те, что продавались без рецепта. Они почти не помогали, но хоть немного притупляли боль, чтобы она могла держать ложку и не выдать себя. Маша любила его так сильно, что сама мысль о том, чтобы рассказать правду, казалась ей предательством. Что будет, если он узнает? Она представляла его взгляд. Сначала шок, потом жалость. Он начнет говорить мягко, как с ребенком, носить ей супы, сидеть у кровати. А в глазах будет не любовь, а долг. Она не хотела такой любви. Ей нужна была та, настоящая, когда он смотрит на нее и смеется, когда зовет ее Машкой и таскает по паркам, заставляя кататься на каруселях, хотя ей уже 27. «Давай поженимся», — сказал он как-то вечером, когда они сидели на кухне. Она поперхнулась чаем. «Ты серьезно? А что такого?» Кирилл пожал плечами, но в его голосе было что-то твердое, решительное. «Я тебя люблю. Ты меня любишь. Чего тянуть?» Маша посмотрела на него. Его темные глаза блестели, а губы чуть дрогнули в знакомой улыбке. Он был таким живым, таким настоящим. А она чувствовала, как внутри что-то рвется, но кивнула. «Давай», — тихо сказала она. «Только не сейчас. Летом, ладно? Хочу свадьбу на улице, с цветами. Договорились?» Он подмигнул. «Но я тебе кольцо все равно куплю, чтоб не сбежала». Она засмеялась, но смех вышел надломленным. Лето. До лета еще 3 месяца. Сможет ли она дотянуть? Врач говорил, что без лечения ее время тает, как снег под солнцем. Но она не хотела думать об этом. Не сейчас. Пока он рядом. Дорогие друзья, мы очень просим вас подписаться на наш канал,
поставить лайк и оставить комментарий. Это действительно сильно нам помогает. Спасибо вам за то, что вы с нами. Ночью было хуже всего. Когда Кирилл уходил домой, Маша оставалась одна. Она лежала в темноте, слушая, как тикают часы на стене. Боль приходила волнами, то в груди, то в животе. Иногда она вставала, чтобы выпить воды, и ноги подкашивались. Но она стискивала зубы и шептала себе: «Ты справишься. Ради него. Ради того, чтобы он не увидел ее слабой. Ради того, чтобы он помнил ее живой». Таблетки лежали в ящике стола. Она брала их только тогда, когда боль становилась невыносимой, чтобы не привыкнуть и не выдать себя сонливостью. Она начала писать письмо. Не сразу, по кусочкам. Взяла старую тетрадь, где когда-то записывала рецепты, и выводила слова дрожащей рукой. «Кир, если ты это читаешь, значит, меня уже нет. Не злись на меня, ладно? Я не хотела, чтобы ты знал. Я не хотела, чтобы ты смотрел на меня, как на умирающую. Я хотела, чтобы ты любил меня такую, какая я есть. Или какая была. Помнишь, как мы танцевали под дождем в парке? Как ты заставил меня съесть тот ужасный хот-дог с горчицей, а я потом весь день ворчала? Это было лучшее время в моей жизни. Ты — лучшее, что у меня было. Не вини себя и не жалей меня. Просто живи. И найди кого-нибудь, кто будет смеяться так же громко, как я. Я тебя люблю, Машка». Она спрятала тетрадь в сумку. На всякий случай. Шли недели. Маше становилось хуже. Она уже не могла готовить борщ, руки не слушались, а запах еды вызывал приступы. Но она все равно встречала Кирилла с улыбкой. Говорила, что устала на работе. Он верил. Или делал вид, что верит. «Ты какая-то бледная», — сказал он однажды, нахмурившись. «И синяки под глазами. Что с тобой, Маш?» «Да весна просто», — отмахнулась она, стараясь держать голос ровным. «А витаминоз. Купи мне апельсинов, и все пройдет». «Не нравится мне это». Он сжал ее руку, и Маша чуть не вздрогнула от того, как слабо она ответила на пожатие. «Давай к врачу сходим. Я серьезно». «Кир, не начинай». Она вымученно улыбнулась. «Я в порядке. Просто устала. Апельсины купишь или нет?» Он вздохнул, но кивнул. На следующий день принес килограмм апельсинов и заставил ее съесть половину. Она смеялась, давилась кислятиной, а он сидел рядом и смотрел на нее так, будто хотел запомнить каждый ее жест. В какой-то момент она закашлялась. Сильно, до хрипа. И отвернулась, чтобы он не увидел, как она смахивает каплю крови с губ. «Ты точно в порядке?» Его голос дрогнул. «Точно», — соврала она, сжимая его ладонь чуть слабее, чем обычно. Просто поперхнулась. В тот вечер он достал из кармана коробочку. «Я же говорил, что куплю кольцо», — сказал он, открывая ее. На бархатной подушечке лежало простое серебряное колечко с маленьким камушком. Не бриллиант, конечно, но... «Оно идеальное», — перебила Маша, чувствуя, как слезы жгут глаза. «Надень мне его». Он взял ее руку, надел кольцо. Оно болталось на исхудавшем пальце, но Маша сжала кулак, чтобы оно не соскользнуло. «Теперь ты моя невеста», — улыбнулся Кирилл. «Теперь я твоя невеста». Эхом повторила она, а в груди что-то сдавило так сильно, что она едва сдержала стон. Она не знала, что это будет их последний вечер. Наутро Маша не проснулась. Ее сердце остановилось ночью, тихо, без шума. Она легла спать, чувствуя, как тело становится легче, почти невесомым, и подумала, может, завтра будет лучше. Но завтра не наступило.
Кирилл пришел к ней днем, с цветами, хотел устроить сюрприз. Дверь была не заперта. Он вошел, позвал ее. Тишина. А потом увидел, она лежала на диване, в том самом свитере, с легкой улыбкой на губах. Рядом валялась сумка, из которой выпала тетрадь. Он поднял ее, прочитал и рухнул на колени, сжимая письмо в руках. «Почему ты не сказала?» — шептал он, глядя на ее спокойное лицо. «Почему ты не дала мне шанс быть с тобой до конца? Я бы все бросил, Машка. Все». Он сидел так часами, пока соседка не вызвала скорую. Врачи подтвердили: рак, поздняя стадия. Без лечения она протянула дольше, чем могла бы. На силе воли, на любви. Кирилл похоронил ее в том свитере, а письмо носил с собой. В кармане куртки, рядом с сердцем. Он не винил ее, но винил себя. За то, что не заметил кашля. За то, что не настоял на враче. За то, что не сказал ей 100 раз в день, как сильно ее любит. Прошел год. Кирилл так и не женился. Он ходил в тот самый парк, где они танцевали под дождем, и смотрел на карусели. Иногда ему казалось, что он слышит ее смех. Громкий, звонкий, живой. И тогда он улыбался, потому что она хотела, чтобы он жил. Эта история о любви, которая сильнее страха, о жертве, которую мы приносим ради тех, кого любим, и о том, как сложно принять правду, когда она слишком тяжела. Маша скрывала свою боль не из гордости, а из желания сохранить то, что было для нее самым ценным — настоящие чувства Кирилла. Но оставила ли она ему шанс попрощаться? Или украла у него это право, уйдя так тихо? Ответа нет. И каждый, кто прочтет, найдет в этой истории что-то свое. Боль, надежду или урок. Мудрость. Любовь — это не только отдавать, но и доверять. Иногда правда ранит, но молчание ранит сильнее. Дорогие друзья, мы очень просим вас подписаться на наш канал, поставить лайк и оставить комментарий. Это действительно сильно нам помогает. Спасибо вам за то, что вы с нами.